Bereketli dostlarınız естілмейді, достар. Большое спасибо за прекрасную песню. Итак, сейчас произойдет торжественное зажигание костра. Я прошу вот эту часть пройти в...
Добрый вечер, уважаемые друзья! Я рад сегодня вас всех здесь приветствовать. В таком формате наук мы празднуем первый раз и надеемся, что не последний раз. Это зажжение костра у нас является одной из традиций празднования Наурыз Мейрама. Сейчас я хочу, чтобы вы почитали еще одну инициативу. Сейчас я хочу, чтобы все, кто желает, произнес свои пожелания, и все мы вместе зажгем костер дружбы. Допустим, я в этом году хочу купить крутую машину. Словно. Так, давайте я подойду, кто хочет свои желания. Он хочет, чтобы все не болели. Какое замечательное желание. Давайте я в эту сторону приду. Кто из вас хочет желание сказать? Никто не хочет? Спасибо. Еще кто хочет? Она хочет куклу. Родители, пожалуйста, купите ей куклу. Исполните ей желание. Так, кто еще хочет сказать желание? Не было войны. Вместе гитарою мы поймем жару, переменим снег. Вместе гитарою мы разделим горе и счастье, что от любви утаю, от гитары ты спою. Станет гитара моя, моей счастливой. Пошире, пошире, стань, пожалуйста. Сердце открою, снова гитара зовет, снова зовет меня. Праздником! Размет, размет!
вот наши шары взлетают. Бәрекелді достар. Загадывайте желание. 분위기 살려 어머 사람 살려 Let's give it up, live it up, baby 나른나와 나 밟아내 세상이 나를 몰아받아줘 Абайка. 맛이 안 가지 나 원래 막은 놈이니까 얼굴도 꺾지마 지갑도 두껍지 나내 신발은 광이 나지 내 여자는 쌈박하지 내 어깨 뽕 들어가지 내 바지는 나팔 바지 판단을 하지마 그냥 느낀다니까 다르다고 틀리다고 하지 말라 말씀이야 임마 하지마 듣는 임마 기분 나빠 임마 내 신발은 광이 나지 내 여자는 쌈박하지 내 어깨 뽕 들어가지 내 바지는 나팔 바지